Всем привет! Вышла я, иду в прикмахерскую. Человек э, согласился посидеть с детками. Я решила трошечки покрасить волосы и подстричь кончики. На улице классно, погодка обалденная. Я трошечки опаздываю, но ничего. Так что покажу вам результат уже Пока девочка-прихмахерша намешивает мне краску, чекаю э, в ожидании прекрасного. Результат, конечно, получился бомбезный. Камера не передает тот оттенок, який вышел, но дуже-дуже мне сподобалось. Я рада, что я пошла в прихмахерскую, наконец-то в прихмахерской покрасила волосы и подстрила кончики. Час трошечки позволяет. Хочу пойти в сенса и подивиться еще с донечком. Яка гарная витрина. Хвилин 10 стояла Дивилася на эту витрину и не могла оторваться. А сейчас модные, вот такие бамперы укороченные. Мне очень сподобались. Цена 700 гривен. Ну, у меня такие есть уже. Зашла в дитячий отдел. Тут все такое милое, гарное, боже. Не смогу выйти, чтобы ничего не купить доночкам. Дуже-дуже гарно все. Пришла я с прихмахерской, зашла в Сенсай. Не смогла я, чтобы не купить ничего. Купила себе вот такой ремешок под платье по скидке. Цена 59 гривен. Зараз я зрозуміла, чему он такой дешевый. Он очень-очень долгий. Вот сумму 59 гривен. Ну, ничего. Обрежу и будет дуже гарно. Дальше. Купила себе ось такую футболочку под джинсы. Ось такая. Даришечки купила ось такую кофточку. Да, да, Дариша. А Альбинки купила ось такую кофточку. Ух ты! Класс? Да. Тебе подобалась? Так. С вишенками. И купила ось такую. Тэш. Более-менее такая. Да? Цена это была кофточка по скидке за 69 гривен. Вот такая кофточка. Человеку ничего не купила, так, он, так как он дуже капризный. Покупать треба только с ним. Мы пошли, чтобы он примерил, посмотрел, ему сподобалось. Только потом мы покупаем. Так не рискнула я ничего покупать. Приехали с дитками, с кумовьями на набережную. трошечки погуляем, подышим э, свежим повитрем. Nereye şekilde kalmış ki?